Ребята, всем привет! Меня зовут Рашид Лев. Как вы видите, сегодня я казино Ам. Вот так. Я очень тепло оделся, чтобы не заморозиться. Мы будем кататься. Где-то там горки находятся. Там вода. Заморозился. Неважно, короче. Это домики. Это домики, короче. Казино Ам, 9-й дом. Как вы видите, вот все дома. Там еще горы. Видите?